благословить Господь ваши домы, вас всех миром, любовью, благополучием, угодным согласием. Ангелом-хранителя, слушайте молитвы на начало дела, на мир во всем мире, на здравие и одну заклинательную молитву для страждущих от духов нечистых. Господи, креститесь, Господи Иисусе Христе неровный, безначально сотворитал с причтости Твоими, как без меня не можете творить ничего же. Господи мой Господи, веры души и сердце, пропаду благость. Помоги рабам Твоим, назовите имена всех, и близких своих, всех труждающихся, обремененных. Все делами начинающие, и всякое доброе дело начинаешь сегодня и всегда. О Тебе самом совершите во имя Отца и Сына и Духа. Да благословит вас Господь и близких ваших. Благодарим Тебя, Владыко, человеколюбче, царя веков, подателя благих разрушив, рождественный дай мир подожженного человека. Даровши ныне мир рабом Твоим, назовите имена, кто в ображе находится, в недоразумениях разных, в обидах и прочих, всех называйте. Чем больше вы назовете имен, тем больше милость Божия будет с вами. Это есть любовь, которая покрывает множество грехов. Благодарим Тебя, Владыко, человеколюб, царя веков, подать власть, разрушив вражды и стредотения, и мир подошел роду человеческому, даровавший ныне мир рабом Твоим, называйте имена, втори страх Твой, и друг к другу любовь утверди, гаси всякую распрю, вот и вся разгласия соблазна, як Ты си мир наш, и Тебе славу ссылай. Отцу и Сыну, Святому Духу, да и присно веков. Аминь. И на здравие. Владыко, Вседержитель, врачу душ телес, смиряй, возноси наказы, паки, исцеляй рабов Твоих, назовите имена своих близких своих, те, которых не могут приехать, лежачих, которых вы знаете. Также, чем больше вы назовете имен, тем больше милость Божия будет с вами. Немоществующих после милости Твоей, простри мышцу Твою исполни, исцеление врачбы, исцели их, оставляют одра и немощи, запрети духу немощи, запрети духу немощи, запрети духу немощи, отставить не всякую язву, вся болезнь, всякую рану, всякая невидца, трясовица, ошибся решение беззакония, ослаби, оставь, прости Твое человеколюбие, ей, Господи, ощи создать Твоих Христос, Господь нашим. С ним же подавай держава великолепие наибрисно веков. Аминь. Распельшуйся Тебе, Христе, погибе мучительству попронабыть сила вражья. Ниже бы ангел, ниже человек, но сам Господь спас нас. Слава Тебе. Слава Отцу и Сыну Святому Духу. Искупил над клятвой законной честнотой крови. На кресте пригвоздись, копьем пробочь, без смерти источился спас нас. Слава Тебе. И ныне присно веков, аминь. Копьем в ребрах, Христем пропады, еще брачного создан. Павел с человеком бывший на клятве освободилась, во имя Отца и Сына Духа, аминь. Во имя Отца и Сына Духа, во имя Отца и Сына Духа, аминь. И заклинательную молитву также называйте имена тех, которых вы знаете, одержимы нечистым духом. Бог богов и Господь господей, огненных чинов Творец, и бесплотных сил хитрец, и небесных над небесных художник. И уже не види, не держат человек, ниже видите можешь, и уже бояся вся тварь, разгордевшаяся над архи и стратига, со своей службой слушанием отвергшись сверги на землю, и с ним ангела деться злобою бывшего тьму глубинной преисподней предавы. Даже заклинанием страшным имя совершаемого грозного владыц лукавств, и всем поспешников ее спашнышней светлость. И обрати ее на бежать, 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 обрати ее на бежать. И заповедь ему отыди оттуда, дабы ничтоже вредно брызг спадением, надо приму себе крепость,
знаменовая наступали на змею, на скорпию, на всю силу вражью, им же повелел. Поэтому величается это дыхание, со страхом славится. Пречестное великолепие имя Твое, Отца и Сына, Духа, и Христа веков. Распельшуся Тебе, Христе, погибем учить, попрана без сила вражья. Ниже бы ангелы, ниже человек, но сам Господи, спас нас. Слава Тебе, слава Отцу и Сыну и Духу. Искупил от клятвы законной честноту крови. На кресте пригвоздить, копием работать, бессмертие сточил спас нас, слава Тебе. И ныне присно веком, копием ребра Христе прободися Твоя, что ребра человек созданный, пал человеком бывший, виновной клятвы освободились, и во имя Отца и Сына Духа, аминь, во имя Отца и Сына Духа, во имя Отца и Сына Духа, аминь. Кропите водой все дома свои, где вы обитаете, все отхожие места. Однажды на отчитке выкрикнул, когда вот эти слова произносились на проповеди, бес сказал правду. Где же нам жить тогда, если вы еще будете и отхожие места кропить водой святой? Вот они где живут. Там, где люди мало обитают, где заброшенные места, 2 пути, 3 пути, 4 пути. Текла когда-то река, там заросли, там ни скот не пасется, ни люди там не ходят. Вот там они обитают. И там всегда бывают аварии на таких местах. Они живут, там их гнездятся. На таких местах, где зафиксировано вот эти происшествия, несчастные случаи, там следует ставить кресты. Небольшой крест, деревянный, на возвышенном месте, чтобы его было видно. А тогда он не дает им властвовать. На этом месте они уже не могут жить. Они от крестной силы Божьей удаляются. Вы же слышите, трепещет бы, трясется, не терпя взирать на силу крестного знамени. Кресты везде мелом ставьте, тот раз напоминал, и этот раз напоминаю. На всех обитаемых местах мелом небольшие крестики ставьте. Тут они ограждают эти места, эти кресты именно в крещении, которые ставятся, от демонической силы, от козней дьявола и от всяких искушений. Почему браки венчанные отличаются от браков невенчанных? Да потому что венец ограждает дом от зла. А именно какого? Мы же видим зачастую, жили душа в душу недавно люди, а тут вдруг тебе ни с сего, ни с того, и на глаза друг другу не надо, и расходятся. Потому что дом не был огражден венцом. А если он огражден венцом, тогда злу нет места в доме. И вот таких вот случаев там не бывает. Берите пример с предыдущих поколений. Как они жили, так и вы им подражайте. Потому что внедрялось самое ценное, самое необходимое и самое полезное внедрялось в общество. Это века проходили, по малым крупицам это собиралось, испытанное и проверенное веками.
можно ли поломать это все за один раз и построить что-то новое. Маршировали когда-то люди, подростки, молодежь, не понимая, что они делают. И пели песни, тюрьмы и храмы сравняем с землей. Так вот, и глядите в конечном итоге, что получилось и что в дальнейшем получается. Будьте в Боге, помните слова Господа, дыхание ваше в руце у меня, и сколько дней положил я вам, вы не знаете. Будьте готовы, и не ваше дело узнавать времена и сроки, когда придет кончина. Когда апостолы спрашивали, когда ты придешь вторым пришествием, так он вот так ответил им на их вопрос на этот. Сказал, что будьте готовы. Один только Отец Небесный знает этот день. Даже от ангелов это скрыто. Ложитесь и поднимайтесь с Господом. Как только просыпаетесь, наносите на себе крестное знамение. Не допустите никакой мысли, а скажите два слова лишь. Господи, благослови. И все, врагу уже нет места. Если только помедлить, он дает такую мысль, что невозможно не обратить на нее внимание. Этот древний змей очень хитрый и очень изобретательный на зло. Если только помедлить и принять эту мысль, вот такую завлекательную, он сразу же и развивает, и накручивает человека. И тот мыслить, и уже называется разговаривать с демоном. И весь день идет невпопад в такого человека. И все не получается, все не складывается. И весь день в суете, и в конечном итоге ничего не сделано. Вот это вот его работа. В Писании он называется, как лев рыкающий ходит, кого поглотите, то есть кого ввести в грех. Будьте бдительны, всем опасно очень ходим. В дорогах не занимайтесь пустословием. Где только велеречивость языка, там вторгается непременно грех. Велеречивый язык никогда без греха не остается. Он всегда во грехе. Помните, что вы находитесь на дорогах, которые есть зоны повышенной опасности. Садясь в транспорт, все вы говорите: Господи, благослови про себя. Не крестите так перед собой, чтобы не было нареканий, а глазами: Господи, благослови, крест положили, и все, тайно в уме. И скажите только эти два слова: Господи, благослови. А доехали, слава Тебе, Господи. Вы будете Богом хранимы. Не доедете до этого опасного места, где должна быть авария. Или же проедете его. Но не тогда, когда вы будете на этом месте. Вы же слышите в Писании: сохраню тебя и покрою тебя, не приткнешься о камень ногу твою. Это истинные слова, испытанные веками и проверенные.
И многие рассказывали разные случаи. Это нет времени их перечислять, но только знаете, что кто призывает Господа, кто стремится к Богу, тому Господь и помогает, и вразумляет, и хранит его. Приносите плоды покаяния, приносите плоды добра, этим умилостивляйте Господа. Это есть любовь, которая покрывает множество грехов. Всем желайте добра, и сами будьте в мире, любви, согласии. Всегда напоминаю вам, где мир, любовь, там Бог. Где мира, любви нет, там и Бога нет. Да благословит вас Господь на всякое дело благое, и Богу угодно. Пропоем много лет. Благоденственное и мирное житие, здравие и спасение, и во всем благое поспешение подашь, Господи, первосвятителю, святейшему патриарху Московскому и всея Руси, и Свято Троице Сергию Лавры, священному архимандриту Кириллу, и сохрани его на многое лето. Все пойте. Многое лето, многое лето, многое лето, многое лето, многое лето, благоденствие, мирное житие, здравие и спасение, и во всем благое поспешение подашь, Господи, Высокопресвященнейшему Иосифу, митрополиту Иоанну Вознесенскому Вечерскому, и сохрани его на многое лето. Многое лето, многое лето, многое лето, многое лето, многое лето, благоденственное и мирное житие, здравие и спасение, и во всем благое поспешение подашь, Господи, Преосвященнейшему епископу Илариону, и сохрани его на многое лето. Многое лето, многое лето, многое лето, многое лето, многое лето, многое благоденственное мирное житие, здравие и спасение, мир, тишину, изобилие плодов земных, и во всем благое поспешение подашь, Господи, всем предстоящим и молящимся, и всем сродникам нашим,
и всем православным христианам, и сохрани их и нас на многое лето. Во здравие, во спасение, да благословит вас Господь, милый, на многое лет. Долгоденственное, мирное житие, здравие, спасение всем Богу и поспешение подать Господи, Отцу нашему духовному, священнослужителям молитве о них, и сохрани его на многое лето.